Друзья, все мы с вами чихаем, но задумывались ли вы когда-нибудь, почему мы это делаем? Чихание — это не что иное, как защитная реакция нашего тела. Как только в нос попадает какой-нибудь раздражитель, пыль, пыльца, микробы, мозг тут же дает команду на мощный выдох через нос и рот. Таким образом, мы очищаем дыхательные пути от нежелательных гостей. Любопытно, что спровоцировать чихание может и яркий свет. Этот феномен даже название особое получил — фоточихательный рефлекс. Так что не думайте, что чихание — это просто так, ерунда. На самом деле это важный механизм, который помогает нам дышать свободно и оставаться здоровыми. Хотите узнать больше интересного? Тогда подписывайтесь на наш канал в Телеграме.